раздавался дождь. «Отвяжись!» — я говорила грубо. Он отступал, но преданно и грустно вновь шел за мной, как маленькая дочь. Дождь, как крыло, прирос к моей спине. Его корила я: «Стыдись, негодник! К тебе в слезах взывает огородник! Иди к цветам! Что ты нашел во мне?» Меж тем вокруг стоял суровый зной. Дождь был со мной, забыв про все на свете. Вокруг меня приплясывали дети, как около машины повернули. Но я была в тот дом приглашена, где строго ждали моего приезда, где над янтарным озером паркета сходила люстра чистая луна. Я думала, что делать мне с дождем, ведь он со мной расстаться не захочет. Он наследит там, он ковры намочит, да с ним меня вообще не пустят в дом. Я строго объяснила: «Доброта во мне сильна, но все ж не безгранична. Тебе ходить со мной неприлично». Дождь на меня смотрел, как сирота. «Ну, черт с тобой!» — решила я. «Иди! Какой любовью на меня ты пролил! О, этот странный климат! Будь он проклят!» Прощенный дождь запрыгал впереди. Хозяин дома оказал мне честь, которой я не стоила. Однако, промокшая всей шкурой, как кондатора, я у дверей звонила ровно в 6. Дождь, притаившись за моей спиной, дышал мне в спину жалко и щекотно. Шаги, глазок, молчание, щеколда. Я извинилась. «Этот дождь со мной. Позвольте, он побудет на крыльце. Он слишком влажный, слишком удлиненный для комнат». «Вот как?» — молвил удивленный хозяин, изменившийся в лице. Признаться, я любила этот дом. В нем свой балет всегда лишила легкость. О, здесь углы не ушибают локоть, здесь палец не порежется ножом. Хозяйка дома, честно говоря, меня бы не любила непременно, но робость поступить несовременно чуть-чуть мешала ей, что было зря. «Как поживаете?» — о, блеск грозы, смиренный в тонком горлышке гордячки. «Благодарю», — сказала я. В горячке я провалялась, как свинья в грязи. Со мной творилось что-то в этот раз, ведь я хотела, поклонившись слабо, сказать: «Живу хоть суетно, но славно, тем более, что снова вижу вас». Она произнесла: «Я вас броню, помилуйте, такая одаренность сквозь дождь и расстояние удаленность». Кричали все: «К огню ее, к огню!» Когда-нибудь во времени другом на площади средь музыки и брани мы свидеться могли при балагане. Скричали бы: «В огонь ее, в огонь!» За все. За дождь, за после, за тогда, за чернокнижье двух зрачков чернейших, за звуки с губ, как косточки черешни, летящие без всякого труда. «Привет тебе! На цель в меня прыжок! Огонь, мой брат, мой пес многоязыкий! Лежи мне руки в нежности великой! Мой мальчик дождь, как влажен твой ожог!» «Ваш несколько причудлив монолог», — проговорил хозяин уязвленный. «Но, впрочем, слава поросли зеленой, есть прелесть поколения молодого». «Не слушайте меня, ведь я в бреду», — просила я. «Все это дождь наделал. Он целый день меня казнил, как демон. Да, этот дождь вовлек меня в беду. Меж тем я увидала там, в окне, мой бедный дождь один стоял и плакал. В моих глазах двумя слезами плавал лишь след его, оставшийся во мне. Одна из гостей, протянув бокал, туманная, как голубь над карнизом, спросила с неприязнью и капризом: «Скажите, правда, что ваш муж богат?» «Богат ли он? Не знаю, не вполне, но он богат, ему легка работа. Хотите знать один секрет? Есть что-то неизлечимо нищее во мне. И знаете, еще одна деталь меня влечет — подохнуть под забором». Язык мой так и воспалялся вздором. «О, этот дождь твердил мне свой диктант. Все, дождь, тебе припомнится потом. Другая
одаренных Бог? Кто одаряет и каким путем? Как погремушкой мной гремел озноб. Приходит Бог, приласков и привесел, немного старомоден, как профессор, и милостью ваша синяет лоб. А далее летите вверх и вниз, кровь разбивая локти и коленки, а снег, а воздух, а бубы, кваренги, а просто не гостиницы, а больниц. Василия Блаженного в зубцах тот острый кубок, помните? Представьте всей кожей об него! Да вы прощайте, она меня одернула в сердцах. Хозяйка налила мне коньяка. Вас лихорадит, грейтесь у камина. Прощай, мой дождь, как искренно. Как мило принять мороз на кончик языка. Я делаю все больше, все добрей. Смотрите, я уже добра, как клоун, вам в ноги опрокинутый поклоном. Уж тесно мне средь окон и дверей. О, Господи, какая доброта! Скорей, жалей до слез, пас на колени. Я вас люблю. Застенчивость коллеги бледнит мне щеки и гремит уста. Что сделать мне для вас? Хотя бы раз. Обидьте, не жалейте, обижая. Вот кожа моя голая, большая, как холст для красок, чист простор для ран. Я вас люблю без меры и стыда, как небеса, круглые мои объятия. Мы из одной купели, все мы братья, мой мальчик, дождь, скорее иди сюда! И хлынул дождь. Его ловили в таз. В него впивались веники и щетки. Он вырывался, он летел на щеки, прозрачной слепотой вставал у глаз, отплясывал нечаянный канкан, звенел, играя хрусталем воскрешен. Дом над дождем уж замыкал свой скрежет, как мышцы, обрубающий капкан. Дождь с выражением ласки и тоски, паркет морая, полз ко мне на брюхе. Мужчины, подгибая брюки, примерившись, вбивали каблуки. Его скрутили тряпкой половой и выжимали, брезгая в уборной. Гортанью чуть охрипшей, убогой, кричала я: «Не трогайте, он мой!» Он был живой, как зверь или дитя. О, вашим детям жить в беде и муке. Слепые, тайне знающие руки, зачем вы окунули в кровь дождя? Хозяин дома прошептал: «Учти, еще ответишь ты за эту встречу». Я улыбнулась. Знаю, что отвечу. Вы безобразны. Дайте мне пройти. Пугал прохожих вид моей беды. И горизонт круг города был розовый, повергнутая в шок бюро.